Дорога церква, брати і сестри, вітаю вас, любові Господа, нашого Ісуса Христа. Мир вам. Христос народився. Через деякий час дасть Бог нам е, життя, спокій. І ми, Божий. будемо казати інші, як, як це називається, гувірки, чи як пословиця, чи, чи привітання, да, християнські теж. Дасть Бог будемо казати, Христос Хрестився, да? завтра хрещення. Константин Вячеславович, ми, до речі, не подумали, може ми завтра служіння проведемо. Завтра свято, по новому стилю, завтра хрещення. Ми по старому 19, по-новому, 6-го. А незабаром будемо святкувати і Пасху. Все так летить життя наше. Ви пам'ятаєте, що був 에, рік? Він у нас був чи ні? Так, 24. Да, 24. О, а тепер, як говорять, в Росії наступивший. <реку> а на український прийдешній. Брати сестра, що ми чекаємо від нього? Миру. Миру. Таке в мене провокаційне питання. А що ми робимо для цього миру? Молимося Богу. Ну, да. Молимося. Дев'ятої ранку і 9 вечір. Мені здається, що не досить. І ну, я не буду цю тему чіпляти. Я хочу інше. Я хочу побалакати з нами, ну, почати наше служіння з того, чи є в нас надія і чи дає ту надію нам Господь і Бог. Бо цей рік це тільки п'ятий день цього року. По милості Господній ми не бачили таких страшних прильотів, але вони були. Людська ненависть не зникла, як і людська любов. Війна, яку розпалив ворог, вона не зникла, вона продовжується. Надії на якісь там числа 20 чи Трампа, чи, чи зеленого, чи розового, чи ще когось, вони пусті, бо це надії на людство, на людей. А всякий, хто надіється на чоловіка под про прокляттям, так говорить Біблія. Проклят всякий, надіючися на плоть. Тільки надія на Бога. Знаєте, є такий приклад. Він чогось останній час у мене постійно, я звертаюсь до нього, книга вакума. Страшний час розділення єврейського народу. Повбивали, порізали беремені. Ну страшне, люди, люди не змінилися. Що тоді, що зараз. Ненависть злоба вона застилає очі і вилазить ця тварина, та навіть не тварина, я не знаю, сатанінська якась подоба із людини і творить самі страшні діла на землі. Так от в такий час Божий Пророк, описуючи всі ті страхи, от почитайте Абакума, три глави цієї книги, закінчує своє послання такими словами. Я услышал и вострепетала внутренность моя. При мысли о сем задрожали губы мои, боль проникла в кости мои, и колеблется место подо мною. А я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его. Грабитель пришел, отнял уже 25% земли нашей, рассеял народ по заграницам, по, по, по оккупации, где угодно и мы не знаем, чем это закончится. И вот пророк, смотря на все это, заканчивает. Он движим Духом Божьим. У него есть надежда. У него есть вера в то, что Бог не оставит израильский народ. И когда мы сейчас, в 21 веке, смотрим на Израиль, на маленькую страну, которая 120 километров с одной стороны до другой стороны, и ширина где-то около 40 или 50 километров. И эта страна сражается Против семи государств одновременно. И если ее тронут глубже, она разобьет эти все. Она стоит, потому что ее держит Бог. Держит это Господь. И вот пророк этой страны говорит, хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стала овец в заводе, и рогатого скота в стойлах, у нас другая ситуация, мы не земледельцы, у нас нет скота. Но я переиначу этот, этот стих. Если не станет газа, если не станет воды, если не станет электричества, если не станет продуктов, и мы будем, не знаю, что мы там будем, как мы будем, останемся ли мы верными Богу? Будем ли мы уповать на его милость, на его защиту, на его благословение? Это вопрос риторический. Я не знаю сам о себе. А тем более, как я могу садить других людей? Но этот вопрос Бог задает нам. Насколько мы остаемся верны Богу? Насколько в страшных испытаниях, которые приходят в нашу жизнь, независимо от наших желаний, вот неделю назад, чуть больше, ну 10 дней, сестра приходит, стоит возле церкви, плачет, Сын пропал без вести. А сколько их еще? А как повернется дальше? А что будет дальше? А кто пойдет на войну? Кого заберут? Никто не хочет, но кто-то должен. Мы не знаем. И вот он заканчивает вот, это, вот эту свою тираду, вот это вот перечисление всего, что может страшного случиться, такими словами, ну и тогда я буду радоваться в Господе, и веселиться о Боге спасения мне. Господь Бог сила моя. Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня. Если мы верим в Бога, то мы уже приобрели будущность. И наша будущность, независимо от того, ракета, шахет, оккупация, лагерь, просто расстрел, убийство, страшные какие-то вещи, они, мы уже спасены, мы уже находимся Царстве Божьем. Мы уже у Спасителя. И мы должны пережить эту боль, эту безнадегу, эти какие-то переживания, потому что мы с Богом. Сегодня Бог предлагает нам свою трапезу. Это обетование Его милости и Его прощения. Это взгляд надежды на этот хлеб и на это вино. Милость Божья не, не отнимается. 21 век милость Божья не отнимается от народа Божьего. Нам остается только верить в Него. Молиться Ему, славить Его и работать, трудиться для Него. Аминь. Аминь. Давайте помолимся, пригласим в группу. Отец Небесный. Витаю, братья и сестры. Дорогая церковь, слава Иисусу Христу. Христос народился и Христос воскрес. И это самое главное в жизни верующего человека. Понимать, знать и радоваться этому. И знаете, хочу сегодняшнее богослужение наше, наше поклонение начать местом словами апостола Павла церкви, Коринфийской церкви, церковь, которая в то время была там в Коринфии как бы поместная церковь, которая состояла из людей, из немощных людей, у которых были вопросы, у которых были проблемы, возможно, ну невозможно, а читая послания, мы понимаем. И апостол Павел помогал им с этими проблемами разбираться и пишет главные, постоянно подчеркивает главное, что происходит должно произойти в жизни верующего человека и утверждает то, что уже произошло. И эти слова записаны во втором послании Коринфянам, в 5 главе, с 14 стиха. И он говорит так. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так, двоеточие, если один умер за всех, то все умерли, а Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Потому отныне мы никого не знаем по плоти. Если же и знали Христа по плоти, то ныне уже не знаем. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собой и давшего нам служение примирения, потому что Бог – во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступлений их, и дал нам слово примирения. И так мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом, ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвою за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. И вот в этом маленьком таком отрывочке, сжатом, да, вся весь смысл бытия, весь смысл Евангелия, и, и весь контекст нашей Библии говорит только об этом, что человеку нужно примириться с Богом. И поэтому важно это понимать, важно это знать и нам как церкви, и самое важное нам помогать людям которые живут вокруг нас, которые наши близкие, соседи, родственники, родные, которые не знают Бога и которые еще не примились помочь решить этот вопрос. Поэтому пусть Бог благословит. Давайте помолимся и будем славить нашего Бога. Все раз витаю. Рады всех бачить. Рады, что мы пережили эту ночь. И рады, что у нас Божий день. Хочу очень коротко прочитать для всех нас Чаще Бог все поклав мне на сердце. Благослови Господа, вразумившего меня. Даже и ночью учит меня внутренность моя. Всегда видел я перед собою Господа, ибо Он одеснует меня. Не поколеблюсь. От того возрадовалось сердце мое, и возвеселился язык мой. Даже и плоть моя успокоится в уповании, Ибо ты не оставишь души моей воде. И не дашь святому Твоему увидеть лень. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости перед лицом Твоим, блаженство, десница Твоей наверх. Братья и сестры, эти слова показывают нам, что наша земная жизнь когда-то закончится. Но те, кто верит в Иисуса Христа, у них есть прекрасное упование, прекрасная надежда на то, что Господь ожидает нас в Своем Царстве Божьем. И Бог уже приготовил для нас там обители. Он сказал это еще своим апостолам 2000 лет назад. Бог созидает для нас, для людей 21 века, живущих в такие страшные времена, созидая для нас обитель невышающих, небеса, в которых Он ждет всех нас. И это Его милость, Его послание и в сегодняшнем дне. Поэтому укрепимся верою, помолимся Ему и попросим благословение на це служення. Амінь. Амінь. Слава Господу Богу нашому, стара церква. Вітаю вас, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам. Я прошу, хто там в території, будь ласка, заходьте, ми будемо починати наше сторіння. В Біблії є дуже гарні місця, які зараз звернені до нас. Ви знаєте, що ми з вами не являємося володарями часу. А хто являється володарем часу? Так. А ми з вами арендатори. Господь нам знав в оренду деякий час, деякий період, в який ми живемо на цій землі. І ми можемо його мудру орендувати, а можемо не мудро. Є така притча, що там Іван, я тут і знає, про таланти, про роздані хазяїном добро, яке ми повинні примножувати. Сьогодні ми на цьому місці, де Господь буде казати своє слово і примножувати в нас віру. Бо нам дуже потрібна віра. Правда? Нам потрібна надія, нам потрібна віра. Віра в те, що Бог все контролює. Ми в це віримо. Тому давайте запросимо його сюди, помолимося і будемо поклонятися славою Господа нашого. Боже. Святий праведний Господь, дякуємо тобі за те, що ти з нами, що ти в нас, ти вірний в своїх обітницях Господь. І ми молимо, щоб ти поблагословив зараз і це місце, і кожну людину, яка йде зараз на служіння, щоб ти надихнув силою Твого, Духа Святого і Слова Твого. Боже, допоможи нам жити Тобою, славити Тебе, насищатися Тобою, Господи, у нас віру. Як колись казали апостоли Боже, бо без вірити Богу неможливо. Так Такчи Твоє Слово, Твоє святе Писання, Господь, і ми вдячні Тобі, що воно є в нас. Допоможи Його чути, допоможи приймати його в своє серце і жити ним, Господь. Благослови нас і е, ті міста, ті села, де поклоняються Тобі, Твоєму святому імені. Ми молимо за за твою святу церкву, за кожну людину, яка вірує в тебе, благослови їх, захисти, особливо наших воїнів там, Господи, дай слова молитви, слова подяки Тобі і слова уповання на тебе, Господь. Бо віримо, що тільки Твоя сила мутня може благословити, спасти і дарувати нам перемогу. Молимо тебе про Божий мир, молимо Тебе про захист. И слава мы тебе за все в имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Прошу группу.